Всем привет, с вами Лего, и сегодня я вам покажу карточный фокус, так что поехали. У меня есть простая колода карт, и зритель должен выбрать любую карту, например, эту. Это у нас Валять пиковый. Я беру ее и в середину ставлю. Вот так вот накрываю перемешиваем, потом сверху поднимаем 4 карты 1 2 3 4 вот так и, и зритель должен показать две любых две любые карты например эту и эту Значит, эти две не забирали а эти вставали потом Зайди, должен сказать, сказать, какая карта будет орел, какая решка. Я это будет орел, это решка. Орел, решка. Я беру монету и подкидываю И у нас вышел орел. Это был орел, это решка. Значит. мы орел забираем. У нас карта зрителя. А теперь, а теперь обучение фокусу. У нас э, обыкновение, у нас простая кар колода карт, простая вы видите. И зритель берет любую карту, например, вот эту. Это у нас 10 чего. Мы берем и ставим, вот так ставим, хотим эту колоду открываем на мизину. У нас здесь оставляется. Только так, и так, что делаем, чтобы не было верхнюю И нижнюю. Да. И у нас оставляется карта зрителя. Потом, и, потом мы будем, потом мы снимаем сверху 4 карты. И, и, зритель должен показать 2 или 4 карты. карты. Например, если он выберет эти две, эту и эту, то мы их оставляем, а эти забираем. А если эту и эту, або эту и эту, то главное, куда мы их забираем, а эти оставляем. Потом, когда я зритель показал эту и эту, эти две, значит мы эти две оставляем, а эти забираем. Потом эту не находим, а вот это речка. И подкидываем, Это орел и это решка. У нас выпал орешка. Почему мы решку забиваем. А если бы выпал орел, значит мы его оставляем, а решку забиваем. И так у нас выходит все равно карта зрителя. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. А с вами был Лего. Всем удачи. Всем пока.